Вітаю, цей проект Підпільна імперія традиційно, що п'ятниці, у півночі ми дивимося кіно і з відомими людьми. І говоримо про те, що хвилює не тільки їх, але й про те, що хвилює нас. І от сьогодні спробуємо дізнатися, що ж хвилює людину, на яку дивимось ми. Як власне фільми допомогли їй знайти себе, якщо допомогли? Спершу про кіно, яке сьогодні ми будемо дивитися, воно називається Великий майстер, сповнена меланхолією, епічна драма Вонга Карвая. Одразу після пишної китайської прем'єри фільм визнали народним. Великий майстер, незважаючи на неймовірну кількість зафільмованих у рапіді бойових сцен, лише формально можна вважати бойовиком про кунг-фу або націоналістичним блокбастером. У центрі біографія легендарного іпмана, наставника Брюса Лі, майстра однієї з двох китайських шкіл бойових мистецтв Вінчунь. Великий майстер, це фактично парафраз культового любовного настрою, помножений на матрицю. Через східний екшен тут проглядає історія кохання іпмана великого майстера, який представляє школу бойових мистецтв південного Китаю, вабить до доньки наставника північної школи Гон Юаня. Минають десятиліття. Японська окупація змінюється громадянською війною. А війна поділом Китаю донька успадковує справу померлого батька. Проте ні вона, ні її коханий не дають волі своїм почуттям коханню, народженому ще за часів їхньої молодості у довоєнному Китаї епохи великих майстрів. Час представити нашого гостя. Відомий музикант і композитор, саундпродюсер, піаніст гурту «Оканельзе» Мілош Єліч. Мілош Єліч, підпільне прізвисько. Мілош музикант, саундпродюсер та піаніст гурту Океан Ельзи. Має сербське походження, автор гімну збірної Йогославії з баскетболу. Пише музику для серіалів, театральних вистав та кінотворів. 2003 року зробив оркестровку для струнного квартету акустичної програми Тихий Океан. Улюблені актори Джонні Деп і Харрісон Форд любить стрічки Амадей і Доктор Стренджлав. Подружений, має двох дітей Луку і Мілу. В залюбки готує та читає. Доброї ночі. Спасибо, що прийшов. Гасі пригласили. Місто в зрительному залі Тут у нас сіділи уже і музиканти, і режисери. І... И важно, когда человек творческой профессии смотрит кино, потому что он смотрит его другими глазами. Мы приготовили для тебя фильм «Великий мастер» гонконгского режиссера Вонга Карвая. Я не знаю, насколько для, для тебя это сюрприз, и слышал ли ты что-то об этом авторе? Я смотрел, К чему ты вообще а, готов? Я смотрел одно кино этого автора, 2046. Я не помню точно сюжет, но четко помню вот ощущение, эмоциональное состояние просмотра этого кино, вернее, после просмотра. такое какой-то меланхолии, какой-то приятной ностальгии, непонятно почему. А, мне очень понравилось, как он добивается своими медленными кадрами. Музыка была а, прекрасна в этом фильме. А, надеюсь, что, похоже, увидим и в этом. С другой стороны, в детстве я обожал фильмы про боевые искусства. Так что... А какие? Были какие-то любимые? А, были э, любимые фильмы. Во-первых, я обожал Джеки Чена. И вот его почти все фильмы, которые тогда были сняты на тот период. Я помню, был фильм «Проект А», по-моему, называется. Ну, это такая смесь комедии и боевых искусств. Мне это как ребенку очень нравилось. И, конечно же, Брюс Ли. Но в фильме, я не знаю, как они по-русски все называются, но я смотрел там этих четыре фильма, которые известны. «Остров дракона», «Остров дракона», так, кулак «Великий...» ярости, «Биг Босс» по-английски да, называется. Да-да-да, «Биг да да-да. И вот это, которая башня, где он... Ну, последний кино, который он не доснял, где там надо было подниматься, там встречался с разными представителями разного боевого искусства. Mm -hmm. Интересно было. Ну, кстати говоря, этот фильм о наставнике Брюса Ли, это великий учитель, в общем, культовая фигура не только, да. не только да, для Брюса Ли и там, того же Джеки Чана, но и там, для Чака Норриса, и вообще для людей, кто так или иначе причастен к этой культуре кунг-фу. Uh, вот другое дело, что там вон Карва это решает uh, не так, как как ты видел это в детстве, <свист> скажем <свист> так. Это лишь повод по -по поговорить про людей, одержимых своей профессией, людей, которые умеют сдерживать свои свои чувства, потому что, ну, так так диктуют обстоятельства. Надо я в этой империи у нас в гостях Милош Йелич и сейчас мы В тому числі його очима будемо дивитися стрічку гонконського режисера Вонга Карва, яка має назву Великий майстер. А одразу після перегляду будемо говорити про цей фільм і не тільки про нього, про музику в фільмі про музику взагалі, про, про кіно. Бо, Мілош також вже знявся у кіно документальному, буде, але буде про що поговорити одним словом. Тобто, дивимось кіно. Я вам бажаю суто приємного перегляду і почуємося. Побачимося за дві години. У Великому майстрі під сентиментальну музику лється багато води мчать потяги, натякаючи на роки, тануть у розфокусі ліхтарі. У двобої втрачаються життя. Це стрічка про кінець епохи. І пман тут просто свідок, а не конкретна історична фігура. На незворушливому обличчі тоні льюна відбитки не внутрішнього полум'я, а чужих пристрастей та. А зараз в історії. На екрані заповідник невиплаканих сліз і невимовлених слів. Розбиваються обличчя, а з ними розбиваються і серця. І власне про це кіно, як мені здається, зараз почуємо, що каже наш гість. Дуже понравилось. Uh, вот, Дійсно, це не те uh, кіно про кунг-фу, кунг-фу, которое смотримо uh, в детстве. Здесь кунг-фу більше похоже на балет, ніж на бой. І uh, мені кажется, що. Что... Постановщик сделал колоссальную работу. Я помню вот в детстве, что мне нравилось э, в кунг-фу фильмах, это когда было видно все. Потом был период, когда быстрым монтажом создавали э, как бы динамику, динамику ощущения, да. но не было видно, движения, там и самих актеров и движения. Вот в этом кино это не просто видно, а оно еще в репиде. Вот видно все детали, и оно завораживает этим. Это, что касается вот самого боевого искусства, а история. Но история, знаете, самая интересная история пишет жизнь. Вот Ипман, известный действительно человек в мире боевых искусств, учитель Брюса Ли, жил в очень очень тревожное время для Китая, и вот здесь просматривается и, и в кино просматривается вот эта вот эта часть истории, и оккупация, и гражданская война, переезд в Гонконг, разница, отличие жизни. С другой стороны, Ипман это один из тех людей, которые э, китайское боевое искусство сделал популярным во всем мире, Ну, через своих учеников и сам через Брюса Ли. Так что вот ответ нет не все, что осталось, а наоборот, вот просто перешло в другое и эволю вылировало, как и как в жизни обычно бывает. Очень понравилась музыка в кино. Она подчеркивает эмоции, иногда даже больше музыка описывает эмоции, чем слова, которые они говорят, потому что сценарий, их реплики в стиле восточной мудрости не всегда прямо понятно, о чем говорят. Иногда надо додумывать. А музыка красиво это описывает. Лично для меня быстрее это передает. А вот так, чтобы назвать этот фильм твоим любимым, чего ему, чего ему не достает, чтобы попасть в ранг любимых э, твоих фильмов? Хм, интересный вопрос. Ну, скажем так, э, у этого фильма точно есть э, достаточно, чтобы захотелось его посмотреть еще раз. Это уже многое значит. Значит, это отсеивает огромное количество фильмов, которые, ну, просмотрел и понятно, просмотрел больше не хотелось. Здесь хотелось бы посмотреть еще раз, может быть, более детально, но больше обращать внимание на детали, чем на ну, фильм в целом. Чего не хватает? Я даже не знаю. Все-таки мне больше нравится другого типа кино, не знаю. Какой? Может быть, во-первых, не хватает чуть-чуть элемента комедии. Вот я всегда люблю, когда в кино есть элемент комедии, даже если кино очень серьезное. Это, наверное, у нас в Югославии и в Сербии это вот всегда смешивали. Серьезное кино э, с комедией. Э, рассказы про очень серьезные вещи, но при этом комичные ситуации. Э, и мне такая эклектика э, близка. А, вот тут этого чуть-чуть не хватает. А ты рос на каком кино, на ну, кроме Брюса Ли э -э, и Джеки Чана, вот скажем так, из вашего местного? Из нашего местного, да. Но у нас есть несколько, как вот здесь есть культовые режиссеры, которые я сейчас не имею в виду великих в мире признанных режиссеров, там Эйзенштейна или Тарковского, а вот таких, которые народное кино, там Иван Васильевич меняет профессию и так далее. Вот у нас тоже есть несколько таких фильмов, которые вот каждый житель Югославии, думал, просмотрел больше, чем один раз в жизни точно. И это была вот вещь, которую надо было смотреть, не надо было просто хотела смотреть. Есть такой э, автор Душан Ковачевич, он э, сценарист, и вот на его сценарии снято разными режиссерами снято десятки фильмов. Вот там как раз глубже всего а, вот эта трагедия и комедия сочетаются. Очень тонко подчеркивает а, все а, нюансы ментальности народа а, в, в своем кино. А, значит, есть. Я попробую перевести название. Я не знаю, есть ли они на русском или украинском языке. А, "Марафонцы бегают в почетный круг". Это история про очень странное, значит, про маленький городок в период между двумя войнами в Сербии, тогда это было Королевство Югославия, в которой есть похоронный бюро с одной стороны и с другой стороны банда. Вот банда занимается тем, что на кладбище копает дорогие э, могилы. могилы и гробы, их чистит, а этих продает еще раз. Такого типа бизнес. И между ними э, конфликт. Но ну, очень странная история, но там все вместе. Там столько фраз, которые уже стали культовыми. Ну, то есть люди уже разговаривают фразами из этого кино. Действительно, оно подчеркивает всю комедию, трагедию и абсурд ситуации. Слушай, а любопытная штука. Я не так давно вел мастер-класс с режиссером Серджем Драгоевичем. Он себя называет социалистом, и главное, он постоянно твердит, я югослав, я не серб, я югослав. Хотя ну, у меня есть много других знакомых, которые там подчеркивают, что я боснеец, я хорват. Я бы заметил, что ты говоришь: вот у нас Югославия, я рос в Югославии. Для тебя вот, ну вот есть это деление, а, или все-таки ты чувствуешь, что чтобы все еще один народ, и все вся, вся эта территория это одна территория? Нет, вся эта территория однозначно не одна территория просто история пошла туда, но на то, что это разные территории. Но при этом я, когда говорю югославское кино, я говорю югославское, потому что это, наверное, так правильно называть, потому что там были актеры, режиссеры из всей Югославии, из Словении, из Хорватии, из Боснии, Македонии, Черногории, Сербии, из всех республик. Поэтому разделять это называть это школой там сербского кино было бы несправедливо. Точно так же, как было бы несправедливо называть это хорватским кино. А, это скорее как, скажем так, как школа какая-то кино. Поэтому я называю Югославия. А для меня ощущение а, принадлежности к Югославии, наверное, я слишком мало прожил именно в Югославии, вернее, слишком часто менялась эта Югославия в, в периоды моей жизни. Изначально была социалистическая Федеративная Республика Югославия, большая. Потом развалилась на Союзную Республику Югославию, потом а, Сербия и Черногория. Ну, то есть государство меняло, а, с, менялось государство, становилось меньше, отличалось. Вот Мне бы хотелось, чтобы на территории бывшей Югославии люди жили как очень хорошие соседи. Лучше, чем все, чтобы жили в, в одном общем доме. Если кому... Ну и чтобы кому-то в этом доме было тесно. Ездил недавно в Хорватию с детьми на море, отдыхал и прекрасно себя чувствовал, вообще ну, не было никаких проблем. При этом я уважаю, что это Хорватия, они добились, добиваются своего счастья сами. И я очень рад, если у них это получается. И точно так же для всех. А, в принципе странно, когда Европа идет на объединение, а у нас на Балканах пошли на разъединение. Но... Как все движется, судя по всему, через несколько лет мы опять будем все вместе, только в составе большой Европы, а не в составе Югославии. Надеюсь, что к этому придем. А ты вот довольно много времени провел в Украине, ты здесь учился, правильно? Да, я учился. Я уже 15 лет живу в Украине. И, и при этом у тебя такой какой-то очень, как мне кажется, западный менталитет. Вот, ну, английский язык, наверное, да. Да, английский язык знаю. Ключевой. Да. И, соответственно, ты вот эту культуру больше с ее кино и там с ее музыкой э, больше впитал? Ну, да, однозначно. Просто это, наверное, опять же исторически. У нас был доступ к западному кино все время, в том числе на телевидении общественном. У нас была, есть, наверное, до сих пор такая традиция, называлась киномарафон Новый год. То есть это начиналось в час ночи и до утра. Вот так у нас в киномарафоне показывали, к примеру, три части «Звездных войн» подряд. Меня папа водил все время в кинотеатр смотреть такие фильмы, потому что я был маленький. Мне было интереснее смотреть там, «Индиану Джонса», чем смотреть «Зеркало» Тарковского. Но ну, как бы для всего есть свое время. С другой стороны, в школе там, по литературе и так далее мы гораздо больше изучали э, русскую литературу, чем английскую или американскую. И, и, понятно, ну, свою, там, сербскую или, в общем, югославскую. Западное мышление, я не знаю, многие люди в Украине, которых я знаю, мыслят то, что можно назвать западным мышлением. По сути, вот недавно где-то прочитал, в чем большая разница между восточным и западным мышлением. Восточное мышление ⁇ это когда человек является просто частью государства и инструментом достижения цели государства. А западное мышление – это когда государство служит для личной реализации и развития индивидуального индивиду, индивидуума, человека. В этом плане я, конечно, полностью человек с западным мышлением. И как и да все мои знакомые в Украине считают, что вот правильно, что государство должно быть ну, служить народу, а не наоборот. Слушай, есть мнение, что ну, как бы ни менялись времена, моды и тенденции, самый трогательный всегда будет черно-белый снимок, черно-белая фотография, точно так же, как и с музыкой. Более проникновенная музыка не веселая, а музыка меланхоличная. Музыка, например, какой украшен вот здесь. Вся эта история, да, Ипмана, рассказанные про в фильме «Великий мастер». Вот для тебя музыка в кино какая? Вот все-таки, ну, если брать там такого композитора, как Брегович... Да, угу. в нем вот это соседство, ты прав, такой буфанады, драма и комедия, они идут плечом к плечу. Похоронные и свадебные мелодии, они переплетаются. Вот здесь такая абсолютная меланхолия. Тебе вот насколько близка а, вот такая меланхоличная музыка? Все-таки Эльза сделали себе имя и карьеру именно на, на такой музыкальной меланхолии? Конечно. Но я вспоминаю сейчас... А... Слова моего преподавателя Геннадия Ивановича Лешенко с консерватории, который сказал, э, страшную музыку сделать легко, а вот попробуй сделать веселую музыку, но чтобы она была не банальная. Надо отметить, что вот мелоколичная музыка в этом кино это не банально и это не легко. Она действительно очень красиво подчеркивает все эти моменты. Она вводит в состояние, вводит в эмоции, передает эмоцию. Для меня это близко, действительно. А я музыку слушаю в соответствии с настроением. Если у меня отличное настроение, хочется там, походить по петь и попрыгать, я не буду слушать такую музыку. Где-то в самолете, когда вот хочется о чем-то подумать, вот такая музыка отлично э, звуч ну, звучит отличным саундтреком под какие-то размышления. Мой любимый киношный композитор все-таки великий Джон Уильямс. Вот э, можно взять... Я считаю, что вот его произведения, они на уровне мировых классиков. То есть э, чего стоит музыка в «Звездных войнах»? Эта музыка, я понимаю, что многие скажут, что я переборщил, но, по-моему, эта музыка не хуже, чем музыка Прокофьева или Шестуковича. Э, это очень красиво, э, очень тонко написана музыка, очень тонко оркестрованная музыка, очень э, идеально подчеркивает э, то, что происходит в кино. Но это просто «Звездные войны». А он же писал и музыку для челюст, и музыку для для большинства фильмов Спилберга, а, там включая Мемуары Гейши, какая красивая музыка там. А, Индиана Джонс, вот. Но все-таки это мой любимый киношный композитор. Слушай, а вот насколько я знаю, вот вы же в группе там довольно много всего смотрите. По Славе, например, знаю, что что он едет на гастроли, и часто там просит меня, чтобы я ему посоветовал каких то фильмов. А расскажи, как у вас есть какие-то коллективные просмотры, или каждый себе там уткнулся в свой ноутбук или в свой монитор в, в кресле и смотрит? Зависит от того, как едем. Ну, коллективных просмотров стало меньше, я должен признаться. А были, были, были Вообще, раньше. Что смотрели? смотрели вот это народное советское кино ну то есть там и честно сказать не все того что смотрели мне нравилось и я часто ну, отключался просто там в книжку или там слушал музыку чуть-чуть а вот славик это говорил что эпоха смартфонов или планшетов, привела к тому, что мы меньше смотрим и слушаем музыку вместе. Раньше мы покупали просто компакты или привозили компакты, кассеты, в автобусе ставили на весь автобус, вместе слушали музыку, вместе смотрели кино. А, но есть разница, знаете, когда все-таки ты путешествуешь куда-то, кино смотришь не для того, чтобы насладиться эстетически, а чтобы скоротать время. И какое-то кино, вот такого типа кино, в автобусе смотреть толпой это не то это все таки вот хочется какое-то кино полегче но менее менее глубокое у нас нету такого что вот вместе собираемся и смотрим кино но друг другу часто рекомендуем кино вернее все время рекомендуем друг другу кино которое э, кто-то интересное что-то посмотрел и я должен признаться что я смотрю гораздо меньше кино чем э, Славик или к примеру Дудко вот они прямо вот все время. У них все время много фильмов, они могут за, я не знаю, одну поездку посмотреть по три фильма. Я пользуюсь временем в поездке, чтобы читать, потому что дома нет возможности прямо глубоко вникнуть в книжку на несколько часов и не отрываться. А вот во время путешествия это время есть. Сергей Буковский, который снимал документальный фильм «Бэкстейдж» про, собственно, жизнь группы, я помню, в прошлом году даже устраивал какие-то просмотры такие коллективные, но так, чтобы вас, вас ему лучше понять, чтобы вас как-то сплотить и посмотреть на вашу реакцию. А что вы смотрели? Были эти просмотры? Или нет, потому что меня... Славе, когда ты меня были, какие да, были какие да, были какие-то вечерние, ну там сеансы разного кино, но к сожалению у меня не получалось туда попадать, так что вот точно что смотрели, я сейчас не могу сказать, хотя я каждый раз получал, что вот собираемся смотрим кино, там название и так далее, к сожалению я не помню, так что об этом я много не скажу. А чем тебе съемки запомнились фильма «Бэкстейдж»? Съемки фильма «Бэкстейдж» проходили удивительно легко. То есть это был вот такой менее формальный разговор. Мы просто встречались, мне задавали вопросы, я на них отвечал, часто отклонялся от темы, рассказывал, ну, куда-то несло. И это были... Это мне помнится как просто душевные разговоры. Вот я еще не посмотрел фильм, так что жду с нетерпением, что там получилось помимо «Океана Эльзы», ты же много занимаешься ну, как композитор и как саунд-продюсер. Расскажи, над, над, чем ты сейчас работаешь, что ты делаешь вне, вне территории «Океана вне Эльзы». Вне территории «Океана Эльзы» я сейчас продюсирую два альбома на данный момент. Один — это альбом группы «Бахрама». Мы уже половину сделали, они выпустили EP. И сейчас вот доделываем, надо закончить альбом. Это их второй альбом. И работаем над новым альбомом с Сергеем Бабкиным. Это мне кажется, будет очень интересно. Этот альбом а, полностью будет амплуг, и а, мы собираемся его а, писать уже с публикой. То есть, а, чтобы публика присутствовала, это будет как большой концерт, в котором присутствует публика и слушает первый раз песни. Мне кажется, будет очень интересный опыт. А как ты проникаешь вот в суть этого материала? Бабкин приходит, тебе играет на гитаре что-то, а ты уже сам решаешь. Не, не, а... не совсем так. Бабкин мне присылает демки. На самом деле у них есть группа у Бабкина, ну, группа называется сейчас Сергей Бабкин, они сами репетируют, частично готовят какие-то демо-версии, мне присылают. Бабкин вот этим похож на Славика. Очень много песен пишет. Ну, то есть огромное количество песен, это хорошо. То есть он присылает мне песни, мы потом вместе обсуждаем, выбираем, какие делаем потом значит идет процесс репетиции, на котором ранжируются эти все песни, иногда они чуть-чуть переделываются композиторски, иногда вот уже текст Бабкину хочется поменять и так далее, а вот потом оттачивается все то, что придумали, чтобы красиво сыграть, и дальше идет процесс записи и сведения, это чуть-чуть похоже на кино, то есть съемка и монтаж, есть такой у нас тоже. А вот ты рассказывал про Джона Уильямса, и вот ты никогда себе не представлял, как кинокомпозитор работает с материалом? Ну вот как, например, ты, глядя сейчас на, на великого мастера, э не думал, как бы ты, например, э подошел к написанию музыки, к такой истории? Что для, тебя, что для тебя здесь, для тебя персонально здесь главное, и какой бы ты мотив и интонацию подобрал бы? А думал об этом а и читал много об этом. А Читал о том, как Сергей Эйзенштейн и Сергей Прокофьев вместе работали над фильмом «Александр Невский». Вплоть до того, что Эйзенштейн решил поменять какие-то сцены, чтобы музыкально было больше места Прокофьеву развернуться, потому что очень понравился кусочек, а вроде как в монтаже не было времени, и они вместе вот сотрудничали, вместе делали вот этот ну, шедевр. Вот это интересно, я знаю, я читаю. Разные композиторы работают по-разному. Есть композиторы, которые Джон Уильямс конкретно. Он работает по системе. Вот там. Вот помните, у него вот Звездный Войн, возьмем как пример, потому что это самый. Вот когда появляется Дарт Фейдер. Вот все все знают вот эту тему. Пам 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 пам. -пам. Все. Вот если эта тема где-то звучит, четко понятно, что происходит. Вот это зло это Дарт Вейдер появился, я а конкретно это человек. С другой стороны, когда появляются хорошие, там республика, есть музыка, которая это подчеркивает. Это называется система лейтмотивов. Это то, что разработал в свою очередь Вагнер. У Джона Уильямса очень такой балетно-оперный подход к написанию музыки. Он вот подчеркивает все и акцию, и внутреннее состояние характера. Здесь в этом кино ожидалось, да, в боевых сценах, тот, кто вот смотрел боевые искусство, совершенно другого типа музыку. Но здесь музыка а, больше подчеркивает не само действие, не делает а, бой более динамичным, а наоборот вот внутреннее спокойство кунг-фу мастеров, которые вот без эмоций а, борются. Это очень интересно. А, я как бы я к этому подошел. Это очень трудно сказать. Я думаю, что это всегда. С чего бы ты начинал? С чего бы я ну, начинал? Да, принесли тебе материал, с чего бы ты начинал. Как бы с ты это очень поступал? глубокого разговора с режиссером, чего режиссер хочет там. Потому что в итоге от этого а, все зависит. Есть, знаете, там смотрите, Том и Джерри, да? Вот там а, музыка подчеркивает, просто каждое движение. Вот он упал, и это вот сыграно оркестром, да, там испугался или что угодно. Это одно, очень такое. Вот описывает. Здесь другое, это внутреннее состояние. Вот можно здесь тоже так подчеркивать просто движение и действия в кино, а решили нет, решили подчеркивать вот внутреннее состояние. А, я бы потом, дальше я бы работал, наверное, придумал бы вот отдельную тему для каждого характера, для каждого героя, а, и... Попробовал бы работать над тем, как одна тема работает с другой, искал какие-то темы, которые сочетаются, которые могут звучать вместе, которые, которые конфликтуют между собой. Здесь подход был не такой. Здесь подход просто вот есть эмоция определенная, и вот эта эмоция подчеркивается не герой сам, а, а вот именно эмоция. И она, если такая у одного человека или у другого, музыка одинакова. То есть тут музыка описывает эмоцию, а не героя. Спасімо. Uh, нагадаю, у нас був Мілош Єліч, піаніст «Океан Кіанельзи, композитор. Uh, і ми здивилися стрічку «Великий майстер, режисер Вонга Карвая не про бойові мистецтва, хоча там багато бойових сцен, а про людські серця, про історію, про емоції, які так красиво підзвучені uh, чудесною музикою, що лунає за кадром. На сьогодні все нагадаю, що це підпільна імперія за тиждень. Вже наступної п'ятниці ми знову зустрінемося і знову будемо спочатку дивитися кіно, а потім про нього говорити. Хай щастить.